Ребята, всех приветствую на своем канале. В этом видеоролике хотел бы поговорить про стук, который идет со стороны коробки передач на автомобиле Hyundai Accent. Автомобиль 2008 года. Недавно произошла такая неприятность, появился какой-то непонятный стук и до сих пор не дает мне покоя. Давайте сейчас расскажу. Смотрите, когда автомобиль прогревается, где-то поездив на автомобиле 20-30 километров, начинается непонятный стук. А с чем это связано, я не знаю. Самые плохие опасения — это, допустим, может полететь подшипник, да, в первичном валу. И тут уже придется делать ремонт коробки. Придется снимать, скрывать коробку и менять этот подшипник, чего бы, конечно, не хотелось. Возможно, это выжимной подшипник. Пока что я не знаю, приходится так наблюдать. Еще раз повторюсь, стук появляется на горячую, и когда этот стук появляется, садишься в автомобиль, выжимаешь педаль сцепления, этот стук пропадает. На нейтралке машина стоит, допустим, да, стук этот опять появляется, когда выжимаешь опять сцепление, стук опять пропадает. Давайте сейчас я вам покажу, как у меня автомобиль работает на холодную, как у меня появляется стук на горячую. И там уже, если кто-то с такими же проблемами сталкивался, можете отписаться ниже в комментариях. Мне тоже будет очень интересно. Поехали дальше. Завели автомобиль на холодную, пока этого стука не слышно. Сейчас я заеду в магазин, потом поеду в сад, протяженность где-то километров 10-15. И потом уже сразу же в этом же видеоролике мы соединим автомобиль, как работает на холодную и как работает на горячую. А чтобы хорошо было слышно этот стук, вот смотрите, с левой стороны я вот так вот сюда телефон загоню, да, и сейчас слышите, как работает? Вроде бы ничего не слышно, да, нормально все. Отсюда этот стук просто слышен очень даже хорошо. Сейчас все отлично. Теперь поехали дальше. Проехал 30 километров, небольшой стук появился. Давайте послушаем. К сожалению, не такой. Сейчас он прямо громкий, но стук появился. Иногда он бывает слишком сильно стучит, иногда не слишком сильно, слабенько. Вот такая вот проблема. Пока что не могу разобраться, с чем это связано. В дальнейшем, еще раз повторюсь, буду наблюдать. И потом уже, если будет становиться все хуже и хуже, я уже буду пытаться как-то исправить эту проблему, да, и вам обязательно это все покажу и расскажу. В принципе, на этом все. Не забывайте подписываться и ставить лайки. Всем пока, до новых встреч!